Коля Завод, Іванська область. Стихотворення називається «Неизвестный солдат», автор Каймес. Ярко звезды горят, и в Кремлевском саду неизвестный солдат спит у всех на виду. Над гранитной плитой вечный свет не гасим, вся страна сиротой наклонилась над ним. Он не сдал автомат и пилотку свою, неизвестный солдат во в тяжелом бою. Неизвестный солдат, чей-то сын или брат, он с войны никогда не вернется назад. Ярко звезды горят, и в Кремлевском саду неизвестный солдат спит у всех на виду.